Jam TV. Today I'm reacting to a new artist to the channel. I'm not even sure how to say his name, to be honest, or the song title, so my bad. But this is the guy right here. Let's get to it. Не потух он внутри, с ним во тьму иду, полный им. Туда вперед стоит, где грозный вид. В небо тянутся худые больные кроны, и в мой путь далек. В ту степь злая угрюм, путик мой рэп дарью. Кута лучше мрак сел сам, жду кулака над головой, нам всем знать. Я поневоле, недовольный сукин сын на боя поле. Пропускаю хуки в щель, довольно больно. Кто-то бы напуган был, но я пру как бык, и они бьют как фиг. По полям в сапогах мимо не Фемин, мы они. Тир един, сошел со сих дыру, мир летит, беру щит и меч, хочу жить и быть. Уходит караван во тьму, да. Там и вы черный, и черный, и жуть мрак. Там реки мертвых рыб, павших птиц, павших нот. Вернусь, знай, но пора с дурак киплюсь, как спрут. Если поверну, меня не поймут. Радно я не горю, не забей, не забудь. Когда там вдали растворюсь дыму. Уходит караван на юг, уходит в темноту. Каждый взял свою мечту, чтобы она грела там в аду. Новая боль, забытый сон, дослан в патронник патрон. Кто покусился на мой дом, будет похоронен. Уходит караван на юг, там где с деревочек лидают в дарке. Демоны войны поют там все раскаленными дулами в таке. Бить и бить — это мой инстинкт, если мир как ринг. Если он в крови за спиной, мой дом, там мой ангел спит. Открыл рот на них, сука. So I'm not exactly understanding what he's saying, but from what I can see, correct me in the comments, he's pretty much rapping about the pain of war, the suffering, you know, whatever it brings. Maybe that's how he's in a wheelchair, I don't know. Don't kill me in the comments. But so far, he reminds me of a US rapper. I'll say it at the end, but so far, I dig it. Рано поутру, в руках держу любовь, молчу. Я просто не дышу, трогаю пряди жгучей рукой. Просто их гладит лучше всего. Но демонов видели здесь за рекой, и снова собирают мужиков. Уходит караван на юг, набитый до нельзя разгруз. Свинцовые слезы трапят на путь, слезы совсем другие на вкус. Собираюсь в путь, как все. С ней я 5 минут, как сел. Грею в руках, держу, жду рассвет. Осколки былого приходят ко мне. На лугах зеленых в траве я целовал колени, горел. Вольный, как ветер с этих степей. Ох, если б я знал о суке войне, что за дымят родные поля. Ты закричишь, смотри, не выгорят. Но я тебе клянусь, кто ступил с мечом, родная, сюда он это сделал зря. Уходит караван на юг, горизонт дали, кровью залит. Запах пота там пороха, пойло, запах жженой конопли. Грязная лапа лезет в мой дом, без церемонии, мерзкий гендон. Время показать клыки, кто здесь пап, ферзь, кто дон. Накрытый брус, дверц, дул всех, малый успех. Но мне нужны груз, две. Дали ей путь в лес, демоны где-то там за рекой. Взгляд тени лобит под козырьком, караван ожил. Родной земле поклон. Кто без этих полей? Ну кто без этих полей? Скажи мне, стонут те, что в огне, и мне с ними только гори. Кто без этих волос? Кто без этих я рук родных мне? За их жизнь готовы умереть, моя родина. Родная, добрая земля. I'm not sure what war or, you know, battle he's talking about, but you can tell he's talking about pain and suffering, you know? We humans are weird creatures, if anything. Моя родина. Alright, like I was saying before, the beat is crazy. I'm sure he's talking about, you know, war times, battles. It's probably a specific one, but I don't know, I feel like he was flowing, he was, you know, he was spitting, he was going crazy. I felt like he was, you know, kind of angry and sad, you know, but yeah, 15 more likes for this guy for another song.
Thank you for coming by. Like, comment, subscribe.